Николай Гумилев у камина. Наплывала тень, догорал камин. Руки на груди, он стоял один, неподвижный взор устремляя вдаль, горько говоря про свою печаль. Я пробрался вглубь неизвестных стран. 80 дней шел мой караван. Цепи грозных гор, леса, иногда странные вдали чьи-то города. И не раз из них в тишине ночной в лагерь долетал непонятный вой. Мы рубили лес, мы копали рвы, вечерами к нам подходили львы. Но трусливых душ не было между нас. Мы стреляли у них, целясь между глаз. Древний я отрыл храм из-под песка, именем моим названа река, и в стране озер 5 больших племен слушались меня, чтили мой закон. Но теперь я слаб, как во власти сна, и больна душа, тягостно больна. Я узнал, что такое страх. Погребенный здесь, в 4 стенах, даже блеск ружья, даже плеск волны. Эту цепь порвать ныне не вольны. И тая в глазах злое торжество, женщины слушай.